Жил в деревне за городом мрачный старик, и казалось, он жил там всегда. В одиночестве жить, говорили, привык, и шутили над ним иногда. Его странная шляпа смешила тогда, когда шел покупать он кефир. Он штаны полосатые сшил для кота, и вот этим запутал весь мир. Тут и сплетен пошел про него миллион, бородач-то кота себе взял. Но всего удивительней было, что он брюки в яйцах разбитых стирал. Там режешь, не может быть. В яйцах? Какое безобразие! Брюки в яйцах разбитых стирал. О! Брюки в разбитых яйцах стирал. О, у каждого свои причуды. Мы привыкли. Но старик и внимания не обращал, строя будку из старых досок. И вальсок самодельный под нос напевал про прекрасный и жаркий денек. Рядом прыгал веселый и преданный кот, он старался ему подпевать. И на то, что над ними хихикал народ, было в сущности им наплевать. И пусть сплетен пошел про него миллион, бородач наш не знает границ. Но всего удивительней было, что он торт испек из штанов и яиц. Что? Да. Яйца? Торт испек из штанов и яиц. Ну да, а что тут такого? Это худшее, что я слышала. Но кто же печет торт из штанов? Безобразие. Хорошее настроение? Ну, хорошее, а что? А что ты хотел? Давай испечем пирог, давно же не пекли. Ну давай. Сейчас посмотрим с тобой в кладовке. Здесь много нужного в упаковке. Печенье, помнишь, пекли в духовке. А из остатков заметим пирог. Логично. Давай посмотрим, что нам сгодится, чтоб пирогом сдобным насладиться. Смотри, вот масло, а вот корица. Похоже, дело идет на лад. Здесь овсянки, мешок и зубной порошок, сахар, перец и соль. Но сколько бы мы ни искали, муки на щепотке нет. Как же так, Финдус? Недавно же покупали. Не знаю. Может, ты ее съел? Да ты сам ее съел. Я все углы осмотрел в кладовке, пока в буфете ты шарил ловко. Залезть на шкаф помогла сноровка. Нигде пакета с мукою нет. Я посмотрел на столе и стуле. А на окошке искал за тюлем. Проверил даже в большой кастрюле. Ну? И там пакета с мукою нет. Оттена! Здесь овсянки, мешок и зубной порошок, сахар, перец и соль. Но пакета с мукою нету, ни щепотки, какая боль. Тогда сейчас один съезжу я в магазин. Он поедет на своем велосипеде. Ты не грусти, дружок, будет пирожок. Пятцом скоро твой к тебе приедет. Тогда сейчас один съезжу я в магазин. Дружок, будет пирожок. Пятцун скоро твой к тебе приедет. Какой с дороги? Все, я поехал. Не забудьте еще купить соду и миндальную кашку.
Витус, Витус. Ну иди ко мне, давай поиграем. У меня завелся кот, прочь тоска и сон. Ходит хвостиком за мной, куда я, туда и он. Ноги сами в пляс идут, не так уж я и стар. Все меняется вокруг, когда завел себе кота. Старый Петсон снова рад, старый Петсон снова рад, старый Петсон снова рад. Давай еще! Если ты не одинок, мир как летний луг, добрым светом и теплом твой дом наполнит друг. Принесли его вчера в коробке от бобов. Я с утра кричу «Ура!» и к приключениям готов. Но старый Петсон снова рад. Да. Старый Петсон снова рад. Да-да-да. Старый Петсон снова рад. Да-да-да-да. Старый Петсон снова-снова рад. Старый Петсон снова рад. Этим чудным днем мы с тобой вдвоем по озерцу плывем на лодке. Но я же говорил, что ты довольным был. На озеро меня бери с собой. Только клюнула плотва, моя усталость вдруг ушла, а за бортом волна журчала, унося печали. Когда ты окуня поймал, ты будто снова юным стал. Среди осенней красоты как хорошо, что рядом ты, о да. Этим чудным днем мы с тобой вдвоем по озерцу плывем на лодке. Но я же говорил, что ты довольным был. На озеро меня бери с собой. Мелкий дождь мне нипочем, когда мы с тобой вдвоем. Мы будем вместе веселиться весь день, пока рыбалка длится. Жизнь идет смешно грустить, и лучше ли кофейку попить? А мне что? Ведь термос мой всегда со мной, и бутерброд тебе большой. О, да! А с чем бутерброд? А, твой любимый Финдус с треской и сыром. Ты шутишь? Я ненавижу вонючий сыр. Да какой он вонючий, перестань. Ну возьми мой с колбасой, хочешь? Хочу. Этим чудным днем мы с тобой вдвоем по озерцу плывем на лодке. Ну я же говорил, чтоб ты доволен был. На озеро меня бери с собой. Вдвоем плывем по озеру.
дыру. На лодочке по озеру.